Я на Сриланке и я очень счастлива. Это Отлично. Наш отель. Это был оператор Юля, а сейчас она <laughs> будет снимать ролик про меня. Ой, вот это, конечно, не очень красиво было. Итак, всем привет. Мы находимся в Ахунгала. Такое название поселения этого. Вот наш супер-супер отель. Он очень большой, огромный. живем над теми деревьями. <laughs> вот. Если посмотреть туда, там за вот тем мысом будет Хикадула с коралловыми рифами. Если повернуться в другую сторону, кстати, в другую сторону, да, сюда, там мы видим какой-то ресторанчик рыбный. Мы туда может быть пойдем и где-то в 20-30 километров бинтота находится с суперпляжами. Как видите, здесь огромный пляж, просто нереальный. Э люди смотрят на закат солнца, солнце очень быстро садится. Сейчас по местному времени 18 часов 13 минут. Солнца уже нету. И также быстро 18-13 утра, в, э, в 6.30 утра оно зайдет. Э что еще? Забыл сказать про связь диалог, которую можно купить в аэропорту и получить их интернета в подарок или два гига интернета. И тогда можно выкладывать такие видео в интернет. Ну вот, мы попробуем покупаться сейчас. Говорят, что классно, когда волны есть такие, потому что когда их нет, очень скучно. Волны небольшие на самом деле. Очень тепло сейчас, вообще классно. Местное население. Анил, Анил какой-то парень, бичбой, к нам пришел. Бо -бо -драйвер. Да, это оператор местный. Тук-тук-драйвер. Тук -тук Анил. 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 Реклама в интернет, на YouTube. Реклама в интернет, Анил. Зафиксировали. Есть. Анил. Вот так вот местные ребята навязывают контакты и потом предлагают экскурсию. Но с ними можно реально подружиться, поторговаться и куда-то поехать. В общем, выключай камеру, идем купаться.